Фінал гармонії краси саме так називався фестиваль, на якому ми зуміли побувати у неділю. Нам подарував двох переможниць: це Василіса Василевська, а також. Литвин Алена, мини мисс и мисс гармония Краси 2015. И Оксана Лебедь, как раз яка є куратором та организатором, сегодня також у нас в гостях. По першу першу пишете вас привітати. Поздравляем. У вас уже много. Я, я так думаю, что мы уже где-то в этой очереди, всех, тех, кто поздравляет, пока что крайне надеюсь, что у вас еще будет поздравление происходить еще как минимум неделю. Скажите, Спасибо. какие ощущения? Вы сами вот теперь уже поверили, что вы победили? Да, да. Да, да уже все теперь ощущаете. Корону не снимаете? Нет. <поінстична> Оксана, розкажи, ну то, я думаю, що більша частина всієї роботи лежала здебільшого на тобі, як на організаторі. тим, тим паче, що а, наскільки я пам'ятаю за умовами. Самого фестивалю, самого конкурсу, кожен із волонтерів організації Angels брав на себе підготовку двох дівчат: Одну із дорослої групи, одну із маленької. І якраз цього року так склалося, що переможницями стали обидві дівчата, з якими займалася саме ти. От відчуваєш свою особисту гордість за це. Конечно, гордость очень бешеная за девчонок в первую очередь, потому что а, помогали взрослые, конечно, да, помогала. Я была больше как координатором, помогала, что-то подсказывала. Очень хороший вклад в, в победу это сделали их мамы и руководители. Светлана Пановой и Татьяна Сидоренко, да, девочки очень молодцы. И совместная вот такая вот работа, наверное, привела к тому, что девчонки победили. Но большая заслуга, скажу, что это девчонок. Потому что их желание и сила вот это вот духа идти к победе, это вот их заслуга четко. Вот, Яким Каким самым чином им удалось выбрать у 12 инших конкурсантов, где знаем все после рекламной паузы. Сегодня мы говорим вспоминаем о том, как же проходил конкурс «Гармония красы» 2015 года. нас в гостях победительницы и их куратор от волонтерской группы Angels. Но в принципе участниц-то было 12. И как что происходило, об этом расскажет наш сюжет. И служба новостей подготовила специальный репортаж. До начала конкурса несколько минут. За кулисами маленькие принцессы волнуются и ждут своего выхода. Маряне 10 лет. Она учится в православном детском доме «Надежда». Как и каждая девочка, мечтает стать моделью. Я я уже тогда подумала, надо попробовать, как там ходится, надо уже что-то взрослеть. Я буду петь, и мы будем дефилировать. Алене 12 лет. Она учится в школе-интернате. Любит петь и танцевать. И, как ни странно, хочет стать полицейским и петь в дуэте с Тимати. Мы сначала брали как бы интервью, рассказывали про себя, что чем ты занимаешься, и потом уже выбирали. Мне воспитатели, там родители, все помогли как-то, и оно как-то вместе, вместе и получилось. Старевнуются участницы в двух категориях – от 6 до 10 лет и от 11 до 15. Первый выход в национальных костюмах. Девочки придумывали их сами. Это авангардный костюм 12 месяцев. Каждая участница представила свое время года и соответствующий ему образ. ему выходу маленькие конкурсантки готовились особенно трепетно. Ведь им предстоит раскрыть свой талант в публике. Самая младшая участница конкурса читала стих. Нужно вежливым и добрым быть. Маму с папой любить. Лучше них, поверьте, дети. Нет для вас людей на свете. Детский конкурс красоты волонтерская группа Angels готовила на протяжении трех месяцев. Репетировали, наверное, везде всегда и днем, и ночью, и в интернатах, и дома, и везде, где только можно было. И в модельное агентство ходили, ни одна девочка не уйдет расстроенная. Каждая получит подарок свой, получит свой какой-то титул, получит корону. Вот. Все останутся с подарками. Жюри выбирали двух победительниц. Мини-мисс стала Василиса Василевская и мисс гармония красоты Алена Литвин. Девочка с трудом верит в свою победу. Я очень сильно тряслась, мне было неприятно, ну очень было очень приятно. Не обошлось и без исполнения гимна «Запорожье» вместе с группой «Хорта». есть хлопчина в сюжете. Ну, мы все равно внимание уделяем сегодня нашим победительницам сегодня в принципе как раз вот общаемся на тему конкурса. Очень много красивых платьев было на этой сцене. Скажи, эти это, в зале конкурсы да, были? Какие были, какие были выходы? Как вы к ним готовились и кто помогал в создании платьев? Это какие-то платья дизайнерские, либо зале, сделанные броня руками? Ну, смотрите, у нас было три дефиле для девчонок. Дефиле в украинском национальном костюме, дефиле авангард, там где каждой девочке был присвоен какой-то месяц угу. года, только как у нас участвовало 12 девчонок в конкурсе. и Каждый соответствовал месяц. И вот на эту тему нужно было придумать костюм. У наших девчонок это был июнь у Алены, и сентябрь был у Василисы. А потом, получается, последний это уже выход вечерних платьев дефиле. Ну и между ними в перерывах, конечно, девчонки должны были показать свой талант. Чем, чем они могут удивить и порадовать гостей конкурса, ну, соответственно, жюри. Девчата, какие у вас были таланты? Что вы показывали? Танцы народные. Ты танцевал народные танцы? А у тебя какой был номер? У меня был номер шестой. Нет, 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 я имею в виду, номер, какой вы какой показывали номер таланта. Ты тоже танцевал? Да. У тебя были какие-то специальные танцы, восточные танцы, это не твой нет. номер был. А какой у тебя был номер? У меня был печальный такой номер, что аж родители расплакались про Аня Лорак с Нитасон. Хорошо, отлично. Скажи, какие, ну, в принципе, я понимаю, все девушки из одного учебного заведения. Светанок, кстати. Поздравляем Светанок, поздравляю, да, поздравляю интернет, светанок да. потому что действительно две воспитанницы стали э, мини-мисс и мисс. Это действительно ну, для второго конкурса это вообще на самом деле круто. Какие тебе еще понравились номера и что в итоге? Вот это второй фестиваль. Я думаю, что вы уже строите планы, есть уже желание заниматься э, гармонией красы 2016. А, ну, девчонки все были очень молодцы, очень достойны. Я не буду выделять до да, каких-то других номера, а, потому что честно скажу, что я провела с девчонками за кулисами и рядышком с ним переодевала. Я остальные даже так видела мельком, потому оценить какие-то там еще номера я не могу и не предвзято тоже не могу оценить. А, конечно, гармония 16 уже начинаешь так думать, ага, причем девчонок-то я всех знаю, это танцевальный коллектив, это танцевальный коллектив Барбарики, это васветанка mm -hmm. да, они там занимаются все танцами, да, девочки. И, конечно, уже так, когда к ним приходишь, они уже тебя все знают, и ты так уже так, это можно, это уже ты mm -hmm. так присматриваешься, кого можно выбрать на следующий год на этот конкурс красоты. Ну, а взагалі, подсумовывая весь фестиваль, был много уже работы сделано, мы с организатором с Алися ще ну будь починаючи зліта дуже було, багато двох з половиною години проходило само міроприяття, Був да. практично там ну на 99% забитий зал. Я думаю, що так емоції... от повертаючись до підсумків цього заходу. То, як ти вважаєш дівчатам участь в цьому конкурсі? Що вона їм дала? Я считаю, что девчонки расцвели. Они расцвели еще во время конкурса, да, во время подготовки конкурса, да. То есть они стали увереннее, они расправили крылья, да. И вот, ну, действительно, я вижу по девчонкам этой радости, этой улыбки, этот блеск в глазах. Я думаю, что много прибавило это и уверенности, и желания развиваться дальше. И я думаю, что может, ну одна если, из да. них или даже вдвоем они станут модели. моделями да если теперь помечтать хотелось бы как раз у победителей спросить вот уже с короной на голове у вот, каждого каждый конкурс красоты предполагает какой-то набор вопросов один из них это кем вы все-таки хотели бы стать как вы думаете вот мечта кем стать Модель, модель. Все Маделі посму ну, после конкурсу <смеш> трудно не ні міста ну, моделі. Чомбині на конкурсі до речі, в складі організаторів в складі юрі була Світлана Целішина mm. з міч центру. Я думаю, можна якраз якось домовитися з нею. <смеш> Можливо, з'явиться у дівчат і така нагода. Ну що ж, я хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з організатором одним із організаторів конкурсу Краси серед дівчаток гармонія краси. Оксана Лебі сьогодні була у нас з гостях разом з двома переможницями цього. фестивалю у этого конкурса мисс гармония красы 2015 была василовская василиса мини Мисс гармония красы а также лутвин алена мисс гармония красы. Ну а мы еще раз поздравляем светанок потому что он действительно такой вот в двойной выстрел получается mm -hmm. две победительницы вам желаем удачи не останавливайтесь на достигнет на достигнутом учитывая что вы еще занимаетесь танцевальным коллективе теперь получайте новые награды именно с ним спасибо большое ждем новых спасибо мероприятий вам. от волонтерской группы angels я думаю что всех запорожцев пора радуют вот такие яркие и красочные мероприятия.